Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Сегодня, предвечернюю порою, я вижу, как в тумане журавли летят своим определенным строем, как по полям людьми они брели. Они летят, свершая путь свой длинный, и выкликают чьи-то имена. Не потому ли с птичьим журавлиным от века речь аварская сходна? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый, быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьей окликая всех вас, кого оставил на земле.